Приветствую, друзья! Когда попадаются такие винтажные вещи, какие-то крутые, даже которые мы обычно не берем, но реально выглядят именно так в ретро-стиле, то есть у меня всегда есть желание прикупить. На этот раз нам попался такой винтажный вентилятор. Честно говоря, даже не знаю, каких годов, 60-х-80-х, наверное. Это мое предположение, надо загуглить. ТХГ компания какая-то, снизу кнопочка. Включение. Дует, кстати, довольно мощно. 24-25 ватт, 23-25 в таком промежутке примерно потребляет. Кстати, очень хороший поток. И вот, если будете наблюдать, он очень медленно поворачивается вправо и влево. Только у него как-то очень этот маленький шаг. Здесь вот такой вот механизм поворотный. Ну, видно, что вот он поворачивается, но... Не знаю, возможно, как-то можно менять угол поворота, то есть увеличивать его. Я как бы особо в это не вникал. Здесь внизу у нас кнопка включения-выключения. Снизу есть вот такой вот шильдик. 25 ватт, 50 герц, фаза 1, 220 вольт, серийный номер 8012, моделька TF/10 ТХГ. Блин, ну выглядит он, я не знаю, насколько видео это передаст. Вживую он реально телепортирует в прошлое. То есть очень крутой такой. Блин, прикольный, реально, даже для декорации. Ну, можно использовать по прямому назначению, но, блин, такой винтажик для декорации. Сейчас я рулеточку возьму. Он, кстати, не такой маленький, почему-то на видео он, мне кажется, меньшим, а вживую он довольно большой. То есть по металлу у него примерно 29 сантиметров, а высота практически 40. Вот такой вот. Ну и глубина, как бы, в принципе, особо значения не имеет. 22 сантиметра примерно. Видно, что здесь довольно крупный мотор. Прикольная вещь, друзья. Кто собирает винтажик, однозначно рекомендую. Вживую он смотрится намного круче, чем на видео. Лайк за видеообзорчик. С вами был Артур. Всего лучшего. Пока.